Следующая заповедь, номер 6, пожалуйста. В моей семье храпят все взрослые. Храпят. И мешаем спать друг друга. Маленькая квартира, мешаем все спать друг другу. И дети начинают нервничать, просыпаться. И поэтому я хотела спросить, узнать, пришла на эту передачу, как храп связан вот с проблемами сердечно-сосудистой все-таки я вас деятельности. прошу назвать заповедь. Какая заповедь для женского сердца? Заповедь 6. Какая заповедь? Устранение, наверное, устранение храпа? Или На как заповеди, бороться помните, с не храпом? убей, не укради, не прелюбодействуй. Ну что, вопрос серьезный. Ответить на него нам поможет врач-сомнолог, профессор Роман Вячеславович Бузунов. Профессор Бузунов, врач-сомнолог, президент Ассоциации сомнологов России, автор более 100 научных работ о влиянии храпа и остановки дыхания во сне на жизнь человека. Доктор Бузунов знает, что храпят не только мужчины, но и женщины. Храп убивает женское сердце, и с этим надо бороться. Как? Знает профессор Бузунов. Итак, Роман Вячеславович Бузунов находится рядом со мной. Роман Вячеславович, ну вот как ни крути, речь зашла о храпе. Вы хорошо знаете, что храпят не только мужчины, но и женщины. Какая связь между храпом и женским сердцем? Прежде всего хочу сказать, что женское сердце может быть разбито еще и тем, что близкие сказали, что женщина храпит. И это само по себе стресс. Это мы выдержим. Но в то же время храп может быть симптомом достаточно опасного заболевания, которое называется синдром обструктивного апноэ сна или болезнь остановок дыхания во сне. У человека, у женщины может быть 300, 400, 500 остановок дыхания за ночь, которые длятся 20, 30, а то секунд и минуту. И из 8 часов сна женщина может не дышать 3-4 часа. А это катастрофически сказывается на насыщении крови кислородом и, в частности, на работе сердца. Дело в том, что когда начинает не хватать кислорода, сердце начинает постепенно медленнее сокращаться. Оно пытается себя защитить от недостатка кислорода. И в итоге могут возникать так называемые блокады сердца или остановки сердца кратковременные. Я хочу прям отключить наш макет, чтобы вы поняли, что драма может возникнуть радикально, вплоть до остановки сердца. Есть такая статистика. У храпящих женщин на 35% чаще возникают инфаркты, чем у женщин, которые не храпят. Вот такая статистика. Да, к сожалению, это огромная проблема, которая укорачивает жизнь и качество жизни. И, к сожалению, люди сами-то об этом не знают. Они думают, что они просто храпят, а еще раз подчеркну, храп может сопровождать тяжелую болезнь, но человек не придет и не скажет доктору: доктор, у меня 500 остановок дыхания за ночь, он ничего не помнит. И поэтому очень важно обращать именно взгляд на храп как таковой. То есть если вы храпите, это не просто то, что вы мешаете окружающим, это может мешать вашему здоровью, может сокращать вашу жизнь и увеличивать количество сердечно-сосудистых осложнений. И есть специальное обследование, этой наукой занимается профессор Бузунов. Это так называемое сомнологическое обследование, обследование во сне, которое устанавливает факт остановки дыхания во сне и смотрит, что происходит с женским сердцем. Поэтому наша следующая заповедь для женского сердца звучит очень просто. Боритесь со своим храпом. 6-я заповедь. Боритесь со своим храпом. Главное обследование для храпящих женщин – полисомнография. Вы приходите в клинику и спите там целую ночь. И все это время все жизненно важные показатели фиксируют датчики. Есть или нет остановка дыхания во сне? Возникают ли в этот момент аритмии и остановки сердца? На эти вопросы отвечает исследование. И, конечно, после него доктор назначает лечение, которое защищает женское сердце от инфаркта и аритмии.